Очень тяжелая нервная игра получилась. Совершенно не получалась игра в атаке у нас. Ну и вообще не получалось играть, как привыкли мы. Здесь на стадионе связано ли это с уровнем противника или с нашим психологическим состоянием. Может быть, тоже игра шахтерам повлияла. Поэтому тем ценнее победа, которую одержали. Победа очень тяжелая, победа Чрезвычайно важно в контексте того, что на этой неделе все конкуренты играют между собой. Поэтому ребята молодцы, вырвали очень тяжелую игру, завоевали три очка. Вот, и э, нарастили еще преимущество очков. И поэтому настроение, ну, да, э, принимая во внимание то, что играли не очень, но три очка добыты. Бороться надо, улучшать выход из обороны. Нужно стараться быстрее, более быстро работать с мячом, более быть адаптированным к прессингу противника. Может быть... Не хватало нам сегодня в середине быстроты работы с мячом и от наших опорных полузащитников. И как следствие, много простых потерь, правильно вы заметили. С другой стороны, упрощать игру тоже не хочется. Мы ничего особо не извлечем. Если будем бить мяч вперед, мы все-таки немного по-другому строим игру. Поэтому нам нужно просто прибавлять в этом компоненте, более слаженно работать, более четко выходить из обороны. И сегодня у нас действительно это не получалось. Действительно не получалось практически у всей команды. Тут без исключения не получалось у нас игра в пас. Касается это не только Саши. Рассчитывали на то, что из глубины он будет использовать пространство, будет использовать свою скорость и технику. Не получилось. Во втором тайме провели перестановки. Он был активен слева. Это определенно лучше, чем в центре играл. Но используя его на фланге, мы теряем в росте в атаке, потому что Леша Чичиков туда не играет. Тоже Снежко играет. Нам нужно соблюдать баланс, потому что у команды противника много высоких игроков, ставим много низких, мы тогда будем, вот как концовка игры получилась, нам сложно вверху. поэтому мы вынуждены до последней минуты держать кулеша и того же Когута, -то, которые явно устали. Но мы не можем выпускать и или кажушка, или того же Сергея Панасенка при таком счете, мы сразу становимся уязвимыми на втором этаже. У Лешу добавляет уверенность в забитых голах или все-таки он откровенно прогрессирует? <реклама> Мне сложно ну, сказать. Нападающего, конечно, судят по забитым мячам. Ну, он уже сформировавшийся игрок, я не думаю, что э, стоит ожидать от него какого-то большого прогресса э, в этом возрасте то, что мы играем первым номером, то, что мы много времени проводим у чужой штрафной, дает ему возможности реализовывать моменты, ну, как и сегодня. Мы, мы подписывали его, зная, что он нам забьет порядка 15 мячей. Мы и не ошиблись. Да, мы можем рассчитывать... В первой... Или мы могли пригласить для первой лиги более быстрого нападающего, более резвого, но забивал ли бы он с таких ситуаций, как забивает Кулиш, у меня большой вопрос. То, что он для первой лиги очень серьезная фигура, и который год, играя в первой лиге, то лучшим бомбардиром становится. Ну, я рассчитываю на то, что он в этом году станет лучшим бомбардиром. Это важно, потому что все равно все должно заканчиваться тем, что в штрафной, во вратарской нужно находиться там, где нужно, нужно попадать по мячу, нужно попадать в свободные углы. И вот сегодня он оказался там, и может быть, и есть какие-то вопросы к его игре, но ему было тяжело действительно, но ключевой момент, он четко попал по мячу, там, да, не без ошибки вратаря, но гол он забил. Спасибо. Еще вопросы? Спасибо, Спасибо большое.